нас сегодня не просто концерт хора ветеранов, слушайте. У нас сегодня музыкальная гостиная, которая называется «Песни о городах России», посвященная и Дню России, и 93-й Московской области. Вот. Я передаю слово для ведения гостиной Ольге Соломахиной. Здравствуйте, дорогие друзья! У вас в гостях хор ветеранов «Буслица», руководитель и аккомпаниатор Храмов Вячеслав Анатольевич. Сегодня мы с вами вновь прикоснемся к прекрасному, а именно к песням о городах России. Россия – огромная страна со своей уникальной русской историей и культурой. У каждого российского города тоже есть своя история, свой архитектурно-планировочный облик, свои достопримечательности, свой вклад в исторические события, свои выдающиеся деятели, которые прославили город. Практически в каждом городе есть места, которые оставляют след в сознании человека, обогащая его духовно и эстетически. Мы с вами живем в Подмосковье, и поэтому начнем песни Яна Френкеля на слова Михаила Танича. «Подмосковный городок» запевают Лидия Савельева и Екатерина Сухолинова. Которые проявляют свои способности в разных видах искусства.
предлагаем вашему вниманию две песни егорьевских авторов, в которых поется о родном городе. Первая песня посвящается Белому собору, который был украшением в нашем городе и был взорван 17 апреля 1935 года. Песня называется «Прости, Белый собор». А написала ее наша землячка Людмила Журавлева. Запевает Лидия Савельева. Глаза закрою, и стоит ты мне домой.
Геннадий Жарков. Мора пройди на трудный дорог, сколько их еще в жизни осилит. Под Москвой ты родной городок, ты для нас начинаешь Россию. И Борец, город Виктокарин, и Борец, город юности моей, а юность не подвластная нам, потом как продолжается всегда.